Жулька слушает, да ест. Да, Жуля? Вкусно. Веники надо есть в перемешку с ветками. Я согласна совершенно с тобой. Поэтому всю ночь ходили с Александром за ветками. Да? Ася, между прочим, и сейчас их режет. Да. Ешь, ешь. Надо будет, нарежу еще. Че, буль-буль-буль. Пора бы уже не буль-буль-буль. Давай уже нормально ходи.